Что тут посмотри, что творится? Блядь, хоть до колеса нужно пробивать. Ебать, красота. Просто разруха военной машины. Просто потрясающе. Никто такого, блядь, не ожидал. Казалось бы, о да, провода. Вот это надо оставить. Вот она, инсталляция война. Да. Хотелось бы такого никогда в жизни не увидеть. Ну, буду надеяться, что выберусь. Иначе уже и не придется. Ну что ж. Это, конечно, нет. В машине. Вот такие вот красоты. Ой, блядь. Вот такие вот. Вот такой вот наш народный мир. Вот такой вот наш порядок. Красота. Цивилизация. Вот он. Живем. Радуемся гостям. Встречаем с хреном и солью и байрактарами. Вот такие вот дела. Не нравится ли это нам? Нравится это лично мне. Место, где я постоянно хожу на стрижку, превратилось в ад. Места, в которых были первые свидания, пьянки с друзьями, воспоминания. Места, в которых практически родился заново, работал практически всю свою, блядь, жизнь, сознательную и адекватную. Ну, что ж, вот такие дела.